прикольно. Всем привет, сегодня выживание в лесу. Давайте. Сейчас мы выживем. Я буду вот так вот снимать. Смотрите. Ну, в общем, давайте идти. Какой-то дерево. Пока там что-то все делают, самое сообщество, я буду исследовать территорию вместе с вами. О, смотрите, 2 бревна. 1, 2. Все прикольно. Так, давайте еще исследуем территорию. Кстати, тут есть цветочки. Посмотрим еще что-нибудь интересное. Второй вид цветочков. Третий вид цветочков. Все, хватит уже исследовать виды цветочков. Давайте посмотрим. Мы уже нашли, увидели озеро, увидели цветочки, увидели 2 бревна и увидели откусное дерево. Уже очень интересно, что будет дальше. Давайте смотреть. Так. Будете вместе со мной вот так вот смотреть. Вот давайте вот сюда, вот в эту густую вот зайдем, смотрите. Вот, давайте. Вот сюда, вот сюда. Смотрите, как-то жутко. Вообще. Ну, давайте зайдем. Мы тут видим дерево, обросшее мхом. Вообще. И еще много всего другого. В общем, будем так перемещаться, и я буду так вас снимать. Хотите сказать, что это может занять 20 минут. О, новый вид цветочков, 4-й. 4-й вид цветочков. Я уже довольно так много сделала и показала вам. Так, давайте еще посмотрим, что тут еще есть у нас. Вообще. Так. Значит, мы пойдем. Вот, давайте вот туда вот заходим. О, кстати, закат. Вообще прикольно. О, смотрите, там курка большая. Я хочу туда залезть. Вот эти 2 дерева, на которые мы делали. И тут есть небольшая гора. Давайте на нее залезем. Нет, перед этим еще хочу кое-что показать вам. Очень интересно. Нет, ничего такого. Ну, сейчас покажу самое прикольное. Ну, может быть, и не самое для них. Вау! Целое дерево цветов. Надо быть поосторожней. Вау. Смотрите, вот, смотрите, напоминает дерево, но это просто цветочек. Ага. 100-летний цветочек, так называется. Наверное. Уже видео идет как 4 минуты, но с небольшим. Наверное, вам надоело уже это все видеть. И давайте приступим к интересному. Вообще наша цель найти бабу-ягу. Нет, я шучу. Я не знаю, что мы тут встретим, но может быть что-нибудь встретим. Поэтому давайте смотреть. О! Еще один вид. О, никогда такой не видел. Это уже 5-й вид, который мы видели. Ой, блин. Как-то я на этой теме вообще... Блин, мне они так нравятся. Они то фиолетовые, то синенькие. Вообще. Ну, давайте посмотрим. Я сейчас поднимаюсь на гору, поэтому мне не очень удобно держать телефон и сразу снимать.
Смотрите, как тут дерево изуродовали. Ой, мошки, блин. Я лучше одену капюшон, а то мошки. Мошки вообще. Вот. Я уже сниму. Так, я немного прервусь и продолжу. Я вернулся на прежнее место, потому что в остальных местах ничего такого интересного нету. Сейчас пойдем. Я не очень разбираюсь в этом комплексе. Я не знаю, как сказать. Давайте быстренько пойдем и посмотрим. Кто, кстати, еще не видел, посмотрите мои видео про Майнкрафт. Посмотрите на моем канале, они там есть. Сейчас покажу вам это озеро. Вообще класс. Мне нравится. Кстати, я постарался сделать видео без монтажа. Ну, потому что все равно без монтажа лучше. И сделать натуральное видео. Я всегда делаю этот монтаж. Поэтому у меня что-то там не получается. Поэтому сегодня я, может быть, сделаю монтаж, может быть, нет. Ну, вот сейчас вы, наверное, увидите. Сейчас чуть-чуть вот так вот поднесу вас. Так, сейчас мы куда-нибудь дойдем. Так. Вот так возьму пока. Сейчас вернусь, где мои родители. Вот, так. Сейчас нам придется... Нам надо перешагнуть. Сейчас вот это вот надо перешагнуть. Это первое видео, когда я говорю. Так. Сейчас мы найдем место, где можно перепрыгнуть. Да я пойду, пап. Сейчас мы перепрыгнем, и все будет хорошо. Тихо. Да, папа, все хватит. Да хватит. У меня уже 35 подписчиков. Знаешь, меня 35 людей смотрит. Сейчас, подождите. Папа. Сейчас, подожди, не слезай. Скажи, подпишитесь на канал. Скажи, пап, скажи. Я скажу. Подписывайтесь. Ясно вам? Ставьте лайки. Да. Берегите свои колокольчики. Да. Ау. Что такое было? Вау, красиво. Уже видео идет 8 минут 48 секунд. Сейчас. Вау, как прикольно, смотрите. Мини-елочка. Сейчас покажу вам. Вот мини-елочка. Вообще. Поэтому пойдемте. Пойдем-ка мы плясать, ноги он не будет чесать. Пойдем-ка мы плясать. Комар, ребята, комары, я хочу его поймать. Шучу. Возьмем цветочек. В общем, если на меня подпишетесь, я вам подарю цветочек. Вот этот вот цветочек держите. Спасибо за подписку. Сейчас, подождите. Комар. В общем, мы сейчас идем к машине. И, наверное, вам не очень будет интересно, как мы идем к машине.
Но я все равно сниму. Кто хочет, тот перелистывайте. Но все равно в этом видео еще может быть много всего интересного. Поэтому смотрите это видео. Пожалуйста. Подпишитесь, нажмите на колокольчик и поставьте лайк. Пожалуйста. В общем, пойдемте. Я очень устал. Бежать. Побежали. Побежали. Тренировка. Зумаки. Сейчас. Уже 11 минут идет это видео. Вообще. Смотрите. Блин, подойди. Не надо это снять. Да как мне это... Я иду сейчас по мосту. Я сейчас прошел по этому мосту. Это вообще... Если по нему страшно идти, все равно хорошо. Вообще, сейчас добежим. Мы сейчас сидим в машине. Не надо полностью закручивать. Ну вот. Там что-то есть? Заливай. О, пейте чай, ребята. А, Леша нельзя. Почему? Потому что сладкий. Да все равно. Как все равно, мы не знаем твой сахар, сынок. У меня ноги ватные. Ну, пару глотков, если только, сынок. Да. Не будем рисковать. Сейчас Юра нальет тебе третью часть кружки. Сейчас 2 кружки. Сейчас, подождите. Пока поговори с ними, чтобы им было не скучно. Не скучайте, лохи. Да это чего? Хватит. Не надо скучать. Нет. Смотри, не пролезь. Осторожно, ребята. Сейчас смотри, так все вытечет. Давай. Леша, у тебя что-то упало. Блогеры, не бойтесь, это не Леша прыгнул. Это просто другая совсем история. Все. Поехали. Все, промыл, промыл. Водой ручевой-то. Чистая там, вообще вода. Да, она чистейшая. Ну, очищается через сколько? Едем вот вечером как-нибудь на рыбалку соберем. Так, Чай побольше нальем. Да. чай, вот, деревья навалим. Можно так что взять чайник, костюм. Точно, ладно. Уикенд здесь устроить хороший. Елку еще одну ловушку привезти. Ловушку много. Вот там, Тоже- кстати, она тоже нормально Карат, стоит. на пересечении таком, да. Хорошо, она стоит между полей как раз. Ага. Перелески. Да. Такая. Это. Вот она у тебя. Штука. Да, за это самое сходить, завтра рыбак работал. Я сейчас отключу. Не работал, да. Вот он идет. Инерцию не потерял. Целый час. Мы едем целый Резину еще час. поставить такую. Это очень немножко дорого. покупает. Кочабучая тогда. Да, так он пойдет. Еще багажник, пару мешочков цемента. Ну, кстати, ночь. Поэтому... Даже передок можно не включать. Я уже Ну, спать там это, хочется. хотя бы килограмм 50 уже в багажник положишь, блин, Мгм. как бы прижимает. Нормально. 50 мало, ну килограмм 100, да, 2 мешка. Цемент. Там опять устал? Нет. Нет, конечно нет, что устал? Ничего не делал. Это чай. Да тут где-то, Ты выпил? Я хочу еще. я не знаю, ну вот. Он вкусный. Так, приостановимся и попьешь. Сейчас. Хорошо. Поровняя дорога будет. Нет. Вот он тут. потеряй. Вот день можно. Мы приехали. Папа. MC, we like 3 for 3. Fuck that, now we 4 for 4. Gotta watch one bitch, I put this dick and they go back for more. I told her I love her something. Off the X, bro, nah, and see I flex.